Здравствуйте, дорогие гости моего канала, мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Давайте посмотрим, что вас ожидает в ближайшем будущем. По срокам не более 2 недель. Для кого-то раньше проиграется, для кого-то может быть и позже. Будет 3 варианта. 1, 2, 3. Все как всегда. Выбирайте по номеру или по рубашке. А может, кому-то приглянулась колода какая-то. А я вас благодарю за лайки и за комментарии. Спасибо, что даете обратную связь, скажем так, да. Пишите в комментариях, на какие темы хотели бы расклады. Буду делать по вашим заявкам. Я надеюсь, вы уже выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. А я приступаю. Итак, первый вариант. Сначала посмотрим, что стучит. Значит, это что? Вы скоро узнаете о том, что в вашей жизни ожидаются перемены, но пока еще их нужно подождать. Да? Это пока только стучится в вашу дверь, но пока не заходит. Давайте посмотрим, что постучится скоро в вашу дверь. Кто постучится может в вашу дверь, да? Может быть, вы узнаете, что кто-то должен в гости приехать, кто-то планирует что-то, да, в отношении вас. Может быть, вас ждет повышение, может быть, вас ждет командировка, но пока еще ее не будет. Вы только узнаете о том, что это скоро войдет в вашу жизнь. Итак, первый вариант. Что стучится в вашу дверь, в вашу жизнь? Итак, кто или что стучится? Здесь, судя по всему, закончится какой-то этап. Смотрите, тяжкий груз, тяжкая ноша. Да? Карта Луна. Цикличность, повторение сценария. Может быть такой непонятная ситуация, кармическая ситуация. Что бы вы ни делали, ничего не меняется. Здесь связано с работой. Туз жезлов – это работа, туз жезлов – это новый проект, это новые перспективы, это новые возможности. Здесь завершится, да, насколько бы тяжело вам не было этот период, он для вас наконец-то завершается. Да, нужно еще немного поработать, потерпеть. То есть вы скоро узнаете, что скоро завершится для вас процесс тяжкого труда, тяжкой ноши. Да? Может быть такое, что вы очень тяжело действительно работали и не видели перспектив, как сменить работу. Да, сейчас вам нужно будет еще какое-то время поработать, и, возможно, от королевы мечей придет известие. Королева мечей, женщина седоволосая, либо женщина воздушного знака, придет предложение о том, что через какое-то время для вас будет место. Да? Допустим, подожди 2 недели, человек отрабатывает, потом может пойти. Либо же у нас уходит в декрет девочка, да, либо же там на пенсию собирается увольняться кто-то, да, и позже ты, то есть сейчас вы только узнаете о том, что наконец-то вам осталось еще чуть-чуть донести свою тяжкую ношу, закончить какой-то кармический урок, либо же ситуацию, на которую вы никак не могли повлиять, потому что Луна – это именно то, на что вы никак не могли повлиять. При помощи королевы мечей вы найдете новую работу, новую возможность, новый проект, новую, тут не идея, здесь именно новый акт действия. Новый проект, что-то связанное с работой. Да? И здесь может быть, что королева мечей – это вы. Вы приняли такое решение, что все, хватит, я сейчас это заканчиваю и иду искать новое, я хочу новое. Да? Но тут тут еще будет процесс созревания, потому что пока на данный момент только придет в сознание то, что пора скинуть этот тяжкий груз, тяжкую ношу и пора двигаться в новый. И здесь об этом. Давайте посмотрим, что гремит. Это вести издалека. Что вы узнаете от кого-то издалека. Итак, от королевы Пентаклей. О том, что есть какая-то борьба, конкурс. Смотрите, здесь возможно... С чем связано? Ага. Здесь возможно, да, королева Пентаклей, женщина земного знака, может быть мама, для мужчин может быть жена, допустим, да, или тоже мать, кстати, тоже может быть, сообщит вам о том, что в какой-то конкурентной борьбе вы проиграли, но вы подумаете, что и слава Богу, потому что тройка мечей говорит о разочаровании, но с этой стороны карта говорит не о разбитом сердце, а она говорит о том, что вы поймете, что делается к лучшему. Это даже хорошо. Это даже хорошо, что я не выиграла, что я проиграла, да, что я не победила в конкурсе, что я не попала куда-то, допустим, да. Здесь, может быть, и закончится, в принципе, какая-то борьба с этой женщиной тоже, может быть. А почему? Потому что для вас вы найдете другой выход из ситуации. Вам сделают приятные предложения, да. То есть здесь у кого был, не знаю, борьба за место,
борьба с обстоятельствами, да, ссоры, конфликты, они как бы закончатся, и закончатся лишь потому, что вы найдете другой выход. По двойке мечей вы увидите, как выйти из этого тупика. Да? Может быть, длительная была борьба, может быть, длительная была конкуренция какая-то. И вас это, честно говоря, разочаровывало, но вы наконец-то поймете, что все, что делается, делается к лучшему, потому что вам делают какое-то приятное предложение. Звонок, сообщение, предложение приятное, да, и вы поймете, что вот так и нужно было действовать, а не так, как я тут боролась, старалась, толкалась локтями и пыталась где-то что-то, да, проломиться туда, где нельзя было проломиться. И здесь, возможно, выход окольными путями, получение даже лучшего, чем вы надеялись, но весть придет издалека о том, что где-то там у вас, а может быть, это будет приятное известие как раз издалека, которое выведет вас из этой борьбы. Здесь может быть это. Кто на пороге стоит? Итак, кто входит в вашу жизнь, да? Кто на пороге стоит? Кто или что на пороге? Ситуация, которая вот-вот скоро войдет. И ребенок может приехать. Деньги могут прийти. Первый сдвиг в какой-то застойной ситуации. Смотрите, Паш Жезлов, конечно, может говорить о том, что ваш ребенок приедет, да, а причем рыцарь Пентаклей говорит о том, что он приедет, потому что он уже давно не был, либо была затянутая ситуация, либо какое-то было медленное развитие, никак не мог, да, добраться до вас тоже. А семерка жезлов говорит о том, что да, победил всех конкурентов и смог приехать. Также первые шаги в ситуации, которая очень медленно развивалась, рыцарь Пентаклей может говорить об этом, но вы смогли победить всех конкурентов, и поэтому для вас начнется сдвиг с мертвой точки. Также может быть первые шаги в получении каких-то денег. Рыцарь Пентаклей – это деньги в пути. Да, наконец-то сдвиг с мертвой точки. Но вам здесь действительно пришлось потолкаться, побороться. Да? Здесь семерка жезлов говорит о том, что вы победили всех конкурентов, вы на высоте, да, перед вами теперь нет никаких препятствий. Здесь скорее придет весть о том, что вот-вот, ну, то есть сдвиг с мертвой точки начался, да, либо ребенок к вам едет, мальчик скорее, да, либо же все же какой-то сдвиг с мертвой точки, и, ну, вы для этого достаточно сил приложили, хочу сказать. Вы победили всех конкурентов, вы справились со всеми препятствиями. А теперь давайте посмотрим, какая дверь для вас открывается. В ближайшие 2 недели откроется ли для вас какая-то дверь, какие-то перспективы, какие-то возможности. Итак, какая дверь для вас открывается? Вы знаете, там, где у вас не было двери, там, где от вас кто-то отвернулся, вот как раз подумала, тут не открывается, а закрывается. Вот эта карта «Мир» говорила бы о том, что да, весь мир для вас открывается. А здесь была ситуация, когда от вас кто-то закрылся. Когда у вас не было общения, когда человек был в блоке, да, ну, вас поставили в блок, либо вас уволили. Здесь карта, как будто от вас кто-то закрывался. У вас появится возможность возобновить отношения, вернуться куда-то. Мужчина может к вам вернуться, который молчал. Да, дверь откроется, он придет, он молчал, или он был в блоке, или было просто бездействие какое-то. Он придет вам с очень, ну, я бы сказала, невыгодным, а скорее гармоничным. Инь-янь, гармоничным предложением. Он вернется к вам с предложением. Здесь возвращение куда-то назад. Кто-то к вам вернется, а вы куда-то вернетесь. Да? Может быть, были границы закрыты, вы не могли выехать, либо вернуться домой. Допустим, да, здесь будет такое классное предложение, что вот она возможность, можешь возвращаться, да. То же самое может быть и в рабочих отношениях. Не могли найти, все от вас отвернулись, не могли найти работу. Здесь возможно предложение, но вернуться куда-то назад. Либо же повторить тот же опыт. Потому что девятка жезлов – это карта получения опыта, набивания старых шишек, повторения сценария. Все то же самое, что вы уже когда-то делали, где у вас есть опыт в этом деле. Да? Здесь может быть такое, что вы вернетесь либо на прежнюю должность, либо на прежнюю работу, ну, либо же да, уже туда, где вы профессионал высокого уровня, потому что свои шишки вы набили, скажем так. То есть дверь откроется там, где было закрыто. И именно там, где было закрыто, вдруг неожиданно откроется дверь, сделать вам предложение. Ну и давайте посмотрим, а что входит в вашу жизнь. Итак. Праздник какой-то, слушайте. Ну, тут очень похоже на то, что действительно вас ждет какое-то застолье.
Девятка кубков говорит о чревоугодии, о выпивке. Карта дурака может быть о том, что это путешествие куда-то, отправление за новой звездой в свое удовольствие. Так, можно, значит, несколько трактовок дать. Четверка жезлов может говорить о том, что это непродолжительные отношения. По дураку они могут быть легкими без обязательств. И по девятке кубков очень много приятных моментов они вам принесут, много удовольствия. Но сразу предупреждаю, да, что это отношения не перспективные. Это отношения, ну, не могу сказать, что однодневки, но они легкие, не ведущие к браку. Точно так же это может быть отношения рабочие, но они тоже не перспективные. Это будет не КЗОТ, это будет не официальное трудоустройство, это будет временная работа. По дураку вам, возможно, нужно будет обучаться чему-то новому, идти к новым навыкам, знаниям, да. Но девятка кубков говорит о том, что там будет полная чаша, вы хорошо заработаете, либо получите массу удовольствия от этой работы. Тоже такое возможно. Также может быть такое, что вас ждет путешествие куда-то на вечеринку, на какую-то свадьбу, на какое-то торжество, да, где будет действительно много выпивки, много еды, да, здесь может быть об этом. То есть тут скорее на порог вступает возможность, либо необходимость, да, как-то очень хорошо и весело провести время. Здесь однозначно девятка кубков говорит о том, что вам все понравится. Дурак говорит о том, что это будет легкость, это будет приятность. Ну и четверка жезлов тоже говорит о том, что весело, легко, непринужденно. А у кого с чем это будет связано, тут уже все зависит от того, в отношениях вы или нет, да. Хотя вы даже можете и в отношениях быть, но вступите в какие-то, если вы себе позволяете, да, ну, легкие отношения без обязательств, которые доставят вам море удовольствия. Здесь скорее об этом. А вот такой расклад сегодня был для вас. А я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2. Что стучит в вашу жизнь? Выпала карта, но не перевернулась. Мы подглянем и положим назад. Что стучит? Дом. Известие из дома, недвижимость стучит, какая-то перемены в доме стучат какие-то. Что стучит в вашу жизнь, это вы скоро узнаете о том, что что-то войдет, но еще пока рано. Да? Это может быть, допустим, предложение новой работы, но вы должны подождать, пока человек уволится. Либо уйдет на пенсию, либо уйдет в декрет, допустим. Да? Это может быть знакомство, которое пока будет только виртуальным, а встреча должна затянуться, потому что человек вдалеке от вас. Да? То есть какие-то перемены, которые скоро должны войти в вашу жизнь. Вы пока только о них узнаете, что эти перемены возможны, что они стоят на пороге, но действовать пока еще рано. Итак, что стучит в вашу жизнь? Сначала, что стучит, да, что скоро войдет? Медведь, мужчина какой-то войдет. Новый человек придет в вашу жизнь с переменами. Смотрите, карта всадника. Сообщение, звонок, письмо. Но человек новый. У меня 2 всадника. Один из прошлого, один новый. Новый человек идет в вашу жизнь с переменами. Что он принесет? Так, здесь второй медведь выпал. Здесь может быть такое, что вас действительно ждет звонок или сообщение. Приезд гостя с переменами. Здесь мужчина идет, возможно, с каким-то конфликтом, да, медведь. А может быть, кстати, медведь просто повторяется в плане того, что вам нужно будет приложить какие-то усилия для получения желаемого. Карта лилии – это ваши регалии, звания, погоны. Это получение желаемого в полном объеме. Но медведь в таком случае говорит о том, что вам нужно хорошо будет потрудиться, вложить максимум усилий для того, чтобы получить признание, для того, чтобы получить очередное звание, для того, чтобы получить звезды на погоны, для того, чтобы получить повышение, да. То есть здесь, возможно, некий мужчина сообщит вам о том, что ждут перемены, возможно, с другим мужчиной, и вы можете занять его место, но вам нужно будет постараться, да. Здесь может быть так. Еще какая может быть трактовка? Какой-то новый мужчина идет в вашу жизнь. Здесь мужчина идет... Кстати, личная жизнь тоже может трактоваться, да. Новый мужчина придет в вашу жизнь с переменами. Здесь, возможно... Если у вас есть недовольный мужчина, перемена одного мужчину на другого поменяете, да. Но карта лилии скорее говорит о том, что это будет очень близкий по духу вам человек, интеллектуально близкий по духу человек, да. И, возможно, вы того мужчину, который у вас есть, если есть у вас действительно недовольный партнер, постоянно рычащий на вас, постоянно кричащий на вас, да, то есть тут злой мужчина, вы можете его сменить на более доброго. Ну, здесь можно и так протрактовать, конечно, немножко уже утрирую, но так.
Также, да, тут больше похоже на то, что придет некий мужчина, который скажет о том, что ждут перемены, вам нужно потрудиться для того, чтобы добиться какого-то желаемого результата. Вы его получите, но нужно будет приложить много усилий. Давайте посмотрим дальше. А что гремит? Гремит — это вести издалека. Вы узнаете откуда-то издалека какие-то вести. Это родственники, друзья, знакомые, да, кто-то из-за границы вам напишет, позвонит, либо издалека, там, не знаю, друг детства, одноклассник. То есть возможно ли такое, да? В ближайшие 2 недели будут ли вести издалека? Итак, что гремит в вашей жизни? Но могу сказать, что идут какие-то перемены в работе. Возможно, вы узнаете, что вам нужно искать новую работу. Возможно, вы узнаете, потому что здесь карта якоря оказалась на мели. Якорь не лежит в воде, он не работает, да? А карта якорь — это работа. Карта корабль, постановка новых целей, изменения какие-то в работе. И вам нужно будет по лисе исхитриться, что-то искать. Может быть, новую работу, кстати. А может, вы в поиске работы. Тогда, да, вот придут вести издалека о том, что вас там ищут. Там есть работа, которая без вас стоит, и вас там ищут. Давайте посмотрим, что эта лисица ищет. Но тут скорее сомнения, страхи, переживания. Если у вас нет работы, то здесь придут вести издалека о том, что да, вас куда-то скажем так, какие-то перемены, да, вдали, но у вас будут сомнения, стоит ли туда далеко ехать. Здесь может быть, да, переезд в другое место работы, если вы в поиске работы, да, но у вас будут сомнения, стоит или нет. Также возможно, что там ищут работу, ищут кого-то на такую должность, которую могли бы занять вас, да, и у них сомнения, подойдете ли вы, найдут ли они такую должность. То есть тут весть откуда-то издалека о переменах в чьей-то работе, в вашей работе, у кого-то в работе, да, что кто-то остался без работы. Может быть, лисица — это ваша сестра, знакомая, подруга, какой-то человек. Кстати, по лисице иногда предприниматель или юрист, может быть, да, может быть, у вас есть. Он остался без работы, и у него сомнения по поводу того, сможет ли он их найти. Тоже может быть, да, тут об этом. Ну что ж, давайте посмотрим, кто на пороге стоит. Итак, кто или что стоит на пороге, что скоро войдет в вашу жизнь. Не потянулась, не могу игнорировать. Так, вскоре вскроется информация, которая порадует ваше сердце. Вы получите письма, сообщения, бумаги издалека, из-за горы, из-за границы, на разрешение визы. Либо вы получите то, что хотели, где были препятствия. Да? Гора может говорить о том, что было какие-то препятствия в получении документов, виз, подписания договоров, писем. Да? Может быть, письма издалека, но здесь скорее вскроется информация, которая порадует ваше сердце. Здесь, может быть, вы ждали кого-то, кто к вам охладел, с кем были вдруг неожиданно, да, препятствия в сердечной сфере, я имею в виду, да, и здесь неожиданно посыпятся прям письма. Может, человек там потерял телефон, и не было контакта. Может быть, действительно кто-то придет издалека, из ваших родственников, друзей, одноклассников, да, здесь какие-то письма, здесь какие-то бумаги. И здесь, может быть, приказы какие-то, договора, подписания, да, но в любом случае это вас порадует. То есть вскроется информация, и вы поймете, почему были препятствия, да, может быть. Либо же вы узнаете, что происходит где-то вдалеке от вас, тут тоже может быть. Но ваше сердце порадуется. Может быть, это связано вот с этим, да, что гремит. Издалека узнаете о том, что кто-то ищет работу вот издалека, да, и вам вдруг откроется информация, которая вас засыпет письмами, предложением: давай приходи к нам. Здесь может быть об этом, да. Ну, кстати, гора может просто говорить о том, что это за пределами вашего населенного пункта. Карта корабль тоже может говорить о том, что да, это не так уж и далеко, но в принципе может быть и это. А давайте еще, да, для симметрии подложу карту, с чем это связано. Почему ваше сердце так порадуется? Потому что у вас какие-то есть проблемы, будет разрешение проблем. Карта крысы, вы выйдете из крыс. Вы выйдете из потери, вы выйдете из сомнений, вы выйдете... Ну, по крысам это часто, что бы вы ни делали, ничего не может поменяться. Что бы ни предпринимали, потери. Деньги теряете, связи теряете, друзей теряете, да, работу не можете найти. Ссоры, конфликты в семье, в отношениях, да, а здесь вот вскроется информация, которая порадует ваше сердце, вы сможете преодолеть эти препятствия, поэтому ваше сердце порадуется. Вы выйдете из крыс.
Вы выйдете из какой-то негативной задачи, из какой-то негативной, может быть, да, не знаю, периода в вашей жизни, да, вы преодолеете какие-то препятствия. Может быть и так. Давайте посмотрим. Дверь, какая дверь для вас откроется? В ближайшие 2 недели откроется ли для вас какая-то дверь, да, и какой она будет? Итак, какая дверь для вас открывается? А вот лисица получит то, что она ищет. Вы получите желаемое. Вот она, лисица, да. Улов. Слушайте, здесь возможно, дверь какая откроется. Вы получите желаемое при помощи некой женщины. И, скорее всего, это змея, вхожая в ваш дом. Женщина, которая одомашенная. Да? Это подруга, родственница, либо же близкая коллега, которая вхожа в ваш дом. Да, она из прошлого, карта тучи может говорить, и, возможно, она издалека. Здесь действительно возможно вести издалека. От некой, кстати, Луна может говорить о том, что она действительно ваша родственница. Да? Может быть, ваша родственница будет вас искать для того, чтобы вас где-то трудоустроить. Тоже может быть. То есть здесь дверь откроется, вы получите желаемое. По лисице улов, хорошая работа, деньги, хорошая прибыль, какие-то финансы тоже может быть, да, желаемое. То есть смотря, что вы ищете. По тучам это из прошлого человек, возможно, родственник, возможно, вхож в ваш дом. И карта звезды говорит о том, что это получение желаемого, исполнение ваших желаний. И либо это женщина издалека, из прошлого и издалека. Такое тоже может быть. Да. То есть, ну, она не живет с вами вместе в одном городе. Немножко, ну, либо через интернет тоже может быть. То есть дверь откроется в возможности словить какую-то удачу, получить какую-то прибыль. Ну, давайте посмотрим, что на порог вступает, кто на порог вступает. Итак, кто входит в вашу жизнь, что входит в вашу жизнь? Входит какая-то женщина издалека. Опять же, смотрите, карты повторяются. С чем она входит? Она откроет вам новый день, новое солнце, новые перспективы. Там, где была заморозка, там, где не было развития, там, где были ваши крысы. Ждите, женщина какая-то издалека вам поможет начать новый день, новое солнце. Выйти из затруднительной ситуации. По карте замороженное дерево, может быть, выздороветь. И карта змея может говорить о том, что это женщина-врач, либо же, да, вы получите, ну, дельный совет, либо же хорошего врача найдете, либо анализы где-то сдадите, да, либо же получите информацию, где вы можете вылечиться. Это возможно, да, действительно по горе, где-то не в вашей местности, у кого проблемы со здоровьем. Да, то есть карта гадалки в данном случае говорит о том, что Вселенная вам пошлет знак. Тут сама Вселенная, высшие силы за вас как бы берутся и посылают вам выздоровление. Да, карта змея и замороженное дерево говорит о том, что выздоровление, вы преодолеете все препятствия. И карта солнца говорит о том, что выздоровеете, ваше здоровье пойдет на поправку. Также, возможно, у кого нет проблем со здоровьем, карта дерева могла говорить о том, что у вас был тяжелый, застойный период. Карта крыс тоже об этом говорят, да, что вы сейчас выходите из каких-то крыс. Так вот здесь при помощи какой-то женщины она поможет преодолеть вам препятствия. Возможно, она не из ваших мест, за пределами вашего населенного пункта. И она действительно поможет вам начать новый день, да, выйти из замороженного дерева в солнце, да, разморозить ваше дерево, ваш рост и развитие, пустить вас в рост, скажем так, да, то есть помочь вам зажечь новое солнце на горизонте. Это благоприятные перемены к лучшему, я очень рада, что они к вам приходят. Чего я вам, в принципе, и желаю. А теперь давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3, троечки. Давайте посмотрим. Для начала, что стучит в вашу жизнь. Перемены, о которых вы узнаете, но которые еще пока не произойдут. Да, о том, что скоро что-то должно поменяться в вашей жизни. Повторюсь, что загадываю на 2 недели, но для кого-то это может быть больше, для кого-то меньше. Итак, ну тут карта повешенная перевернулась, поэтому, скорее всего, что это будет дольше, чем 2 недели. События вас порадуют, конечно, по королеве кубков, но это будет дольше, чем 2 недели. Для третьего варианта дольше. Итак, что стучит в вашу жизнь? Это вести издалека, потому что вас скоро ждут перемены, которых нужно подождать. Давайте посмотрим. Итак, каких перемен вам нужно будет подождать? Вы о чем-то думаете, вскроется информация.
прольете свет, узнаете, что скоро начнется новый день. То, о чем вы думаете, то, о чем вы мозгуете, носите в голове, крутите в голове, да, какая-то словомешалка, какие-то идеи, возможно, да, вы не знаете, кстати, вы смотрите, здесь закрытая книга, здесь открытая книга, да, вы ходите, носите какую-то идею, но вы не знаете, что с ней делать, возможно такое. Либо же вы из-за недостатка информации не знаете, что делать. Вам не полностью открыта возможность это, да. То есть вы что-то обдумываете в голове, не можете найти выход из ситуации, не можете найти необходимую информацию, да. По карте книга не можете найти, что нужно делать дальше, да. Или как быть, или кому обратиться. Здесь вскроется информация, начнется новый день. То есть вскоре вы узнаете, что вам нужно делать. Да? Недостающая информация придет, недостающие ресурсы могут прийти, да? Либо где их взять может. Но тут скорее, думаю, информация придет. И карта Солнца говорит о том, что, во-первых, это радость, это получение желаемого. Во-вторых, да, прольете свет и поймете, вот теперь все стало на свои места. Вот теперь я знаю, что мне делать и как мне дальше быть. Как будто это будет озарение. Да? То есть тут придет какая-то информация, ну, которая даст вам новые цели, новые планы, новые перспективы по Солнцу, да, как будто вы сейчас на каком-то распутье и не знаете, куда вам двигаться дальше. Тут придет информация, которая для вас откроет, зажжет новое Солнце. И, может быть, вы поставите новые цели, к которым будете идти уже позже, да, мы же спрашивали о том, что придет, но действовать пока будет рано. Это могут быть новые цели, новые перспективы. И вы для себя, может, вы сейчас выходите, вынашиваете идеи, вы для себя поставите новые цели и будете к ним двигаться. Что гремит? Гремит — это вести издалека, из-за границы, из-за вашего, ну, за пределами вашего населенного пункта, там, допустим, какие-то одноклассники, друзья, соседи, да, кто-то издалека вам что-то сообщит в ближайшие 2 недели. Итак, что гремит? А такое ощущение, как будто вы узнаете, что выход из дремучего леса, из состояния невозможности принять решение, либо недостаточной информации для того, чтобы принять решение, вдруг неожиданно получите, ну тут финансы, либо работа. Да, 8 пентаклей в классике, конечно, говорит о работе. Особенно, да, могут прийти вести издалека, как вам выйти из состояния дремучего леса в работе, либо невозможности выбрать, найти нужную работу, либо в какой-то тупиковой ситуации в работе вам подскажут, как. Также может быть 8 пентаклей, здесь говорит о деньгах, да, здесь непосредственно кошелек в руках. Поэтому, может быть, придут какие-то известия издалека о том, как вам выйти из затруднительной ситуации, когда вы не знали, что вам делать, да, допустим, здесь получение отдельного совета по поводу денег. Здесь может быть и получение денег издалека тоже, да, особенно если у вас какие-то сложные, допустим, да, действительно сейчас ситуация сложная с финансами, вам там кредит надо отдавать, вы не знаете, где денег брать, неожиданно придет либо деньги издалека, либо помощь издалека, да, то есть тут вполне возможно, что кто-то издалека вам подскажет, что делать с работой или с финансами, особенно если у вас затруднительное положение. Что ж, кто на пороге стоит? Давайте посмотрим, кто у вас на пороге стоит. Будущие гости, да? Король кубков. Мужчина водного знака соберется. Страшный суд. Переход на новый уровень, возобновить отношения. Король кубков, мужчина либо водного знака, либо эмпат, тонкой душевной организации, либо мужчина выпивающий. Может быть, ваш бывший пьющий муж решит, что ваши отношения нужно пересмотреть и помириться. А это может быть король кубков, мужчина водного знака, то есть, да, какой-то ваш работник, рабочий, решит вдруг собраться и возобновить с вами отношения. И здесь примирение. Карта страшный суд, возрождение, примирение, воссоединение. Карта семейная. Также может быть такое, да, что некий мужчина вдруг созреет, вы встречаетесь с мужчиной, он созреет к тому, чтобы создать с вами семью. Да? Он созрел, он готов двигаться к семье, к семейным отношениям, к возрождению, примирению бывших отношений. Либо же он, кстати, может быть такое, что он просто, ну, ваш мужчина, да, либо ваш работник, либо ваш друг, соберется поехать к семье. Тоже может быть, да, то есть тут именно 7 мечей о том, что он готов начать действовать, и карта семьи. Действовать в сторону семьи, поехать в сторону семьи, возобновить семейные отношения, помириться с семьей тоже может быть, да. Ну, а все зависит от того, кто этот король кубков вам. Это ваш муж, это ваш бывший, это ваш сотрудник, да, то есть тут какой-то мужчина. Давайте спросим, кто он вам.
Опять же, однозначного ответа нет. Здесь мужчина, который ушел. Возможно, которого вы действительно любили. Либо который ушел к королеве кубков. Он что, решит вернуться? Ну, как бы да, у него там же разочарование постигло. Разбитое сердце. Здесь может быть такое, что действительно какой-то мужчина ушел от вас к другой женщине, либо ушел от вас, а вы его до сих пор еще любите. Его постигло разочарование, он хочет вернуться. Здесь может быть об этом. Здесь разбитое сердце, да, тройка мечей, разочарование. Тут нет сердца как такового, но в принципе тройка мечей — это разбитое сердце либо разочарование, да, то есть может быть мужчина от вас куда-то уехал, а вы его все еще любите, да, вы расстались, вы его все еще любите, а он уехал и разочаровался в этой поездке, хочет вернуться. Может быть, мужчина с вами на расстоянии, да, и хочет вернуться, он не может без вас. Вот прям разбитое сердце у него. Здесь много может быть трактовок, потому что все зависит от того, кто этот мужчина для вас. Это тот мужчина, который от вас либо вдалеке, либо ушел от вас. Он хочет вернуться. Ушел от вас королеве кубков. Да. Ну, то есть расклад общий, я, скажем так, доношу все возможные варианты. Хорошо, давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется в ближайшие 2 недели. Ну, для троечек чуть больше, но все же. Какая дверь для вас откроется? Обучение, получение разрешений. Иерофант, духовный наставник гуру, это может быть высокопоставленное лицо, которое даст вам добро, вето, разрешение, визу. Это может быть врач тоже, либо педагог, да, неожиданные перемены, неожиданные вести, известия о том, что вам нужно куда-то отправиться. Приятная поездка, приятное предложение. Кстати, признанием любви тоже может быть по рыцарю кубков, да, увлеченность, влюбленность. Здесь дверь откроется о том, что вам нужно будет куда-то действовать. Скорее всего, какая-то поездка приятная. То есть получите разрешение, получите согласование, получите задание куда-то съездить. Да? Но это будет, если командировка, то очень приятная. Неожиданное, но приятное тоже может быть. Да? А кто-то, может, ждет визу, потому что иерофант — это часто именно высокопоставленное лицо, которое дает вам разрешение. Да? Это может быть действительно добро куда-то отправиться. Неожиданно вы не ждете сейчас, но рыцарь кубков — приятное сообщение, приятное известие, либо приятная поездка. Неожиданность на пороге. Дверь открывается в сторону переезда, кстати, тоже может быть. Ну и давайте посмотрим, что на порог вступает. Кто входит в вашу жизнь? Что входит в вашу жизнь? В ближайшие 2 недели. Что войдет в вашу жизнь? Кто войдет в вашу жизнь? Поездка, колесница, прорыв, движение вперед, сдвиг... Нет, поездка домой. С недвижимостью. Первые шаги. Кстати, приезд домой ребенка, да, паж жезлов, ребенок, мальчик. Первые шаги в сторону продвижения к недвижимости, к стабильности, к фундаменту, к зданию. Смотрите, здесь может быть кто или что войдет. Разрешение ситуации, сдвиг с мертвой точки, да, колесница, прорыв, переезд, транспорт, покупка транспорта может быть, кстати, тоже. Да, карта 4 жезлов, стабильность, фундамент, карта дома, здания, недвижимости, да, может быть поездка ради того, чтобы посмотреть какую-то новую недвижимость, если вы планируете покупать, и подписание уже договоров. Первые шаги в сторону какого-то движения, да, то есть выход из застоя тоже может быть. Здесь паж держит в руках свиток, это может быть получение писем, сообщений, договоров, подписание тоже может быть, да, это может быть к вам приедут ваши дети, если они вдалеке от вас, да, то есть тут на порог вступает ребенок, приедет домой, и вы будете счастливы тоже, да, может быть вы поедете домой, да, и тут как бы к детям тоже, может быть, да, в гости решите поехать. То есть тут много вариантов, я пытаюсь сейчас озвучить все. Колесница — это все же поездка. Колесница — это все же прорыв. 4 жезлов — это карта дома, стабильности, здания, да, фундамента какого-то. И первые шаги в эту стабильность вас ждут. Вот такой сегодня расклад был для вас. Я вам желаю удачи, всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.